Добрый день, дорогие женщины, сестры. Сегодня у нас в Хунзалском районе проходит мероприятие, посвященное Совету женщин и Совету отцов за крепкую семью, ответственное родительство, защищенное детство. Сегодня к нам приехали друзья нашего района. Это председатель Союза женщин Дагестана Мамутаева Интизар Асадулаевна. Давайте поприветствуем ее. Также председатель регионального отделения Всероссийского общественного движения Матери России Республики Дагестан Магомедова Таисия Магомедова. Секретарь Совета женщин Абдура Упова Патимат Магомедовна. Да. Также наша председатель общественной палаты Хунзалского района Османова Раисат Магомедовна. И работник нашей администрации, который возглавляет Союз женщин нашего района, Набиева Патимат Магомедовна. Но сегодня я очень рад, что сегодня это мероприятие проходит здесь. Я вообще нахожусь в отпуску, и когда мне на прошлой неделе Патимат Набиева сказала, что вот так мы хотим провести мероприятие, Совет женщин в Хунзалском районе, я говорю, хорошо, давайте в среду тогда проведем. И поэтому я сегодня бросил все свои дела, приехал сюда, чтобы вместе с вами побыть на этом мероприятии, послушать вас, сказать какие-то теплые слова в адрес вас, в адрес матерей, адрес женщины, которая ведет семью. От женщины очень многое зависит в семье. И очень рад видеть Интизара Асадулаевну. Последний раз она приезжала, по-моему, у нас в 2015 году, по-моему, да, вы были, или в 2016. Это человек, долгое время проработавший в разных структурах и знает свое дело, и очень достойный человек, который сегодня действительно достоин возглавлять Союз женщин Дагестана. Мы очень рады еще раз вас видеть, Интизара Асадулаевна. Но что хотелось бы сказать, роль женщины в семье – это очень значимое дело, потому что даже если брать много случаев, мы знаем в семьях, когда многонациональная семья, то есть муж аварец условно, или мать кумычка, даргинка, или наоборот, даргинец муж, мать аварка. И это что касается, я хотел бы сказать насчет языков, родного языка. Если за основу, если брать, очень часто бывает, когда дети, если мать условно, отец аварец, мать даргинка, дети всегда знают даргинский язык, потому что это роль матери, очень значимая женщина, очень большое влияние имеет в семье. Без женщины, без матери невозможно создать семью, и не бывает крепкая семья. И также зачастую родители, отец, например, бывает занят, работает, зарабатывает деньги для семьи, для благополучия семьи, а мать в основном проводит время с детьми. И от вашего воспитания, от вашего упорства в воспитании зависит и как будет дальше развиваться ребенок. Поэтому мать это очень, даже пророк Мухаммад ﷺ говорил, в первую очередь надо возносить мать, потом уже и отца. И поэтому это даже в Коране есть хадис такой. Поэтому мы все должны уважать и матерей, сестер, жен, близких. Желаю вам всем здоровья, благополучия, улыбки больше на лице, чтобы те мужчины, которые находятся рядом с вами, чтобы
вас радовали, чтобы носили на руках. Но, конечно, женщине угодить это очень тяжело. Сколько бы ни делай, все равно они бывают недовольны. Но, тем не менее, надо стремиться и делать все возможное. Передаю слово Интизар Асадулаевне. Всем большое спасибо. Дай Бог вам, вашим семьям, всем здоровья, благополучия, удачи во всем и бараката вашим семьям. Женщин неспокойной душой, женщины, которые болеют за настоящее и за будущее нашего общества, которые, не считаясь со временем, расстоянием, нашли возможность прийти сюда, вместе поговорить, пообщаться, услышать друг друга, искать новые пути, дороги, решение проблем, которые перед обществом стоят или могут они появиться. Здесь представлены на нашей конференции 11 территорий Горного Дагестана, Ахвахский район, Гергебельский район, Гумбетовский район, Шамильский район, Тляротинский район, Бештинский участок, Цумадинский район, Чародинский район, Цунтинский район, а самое главное – Хунзахский район. Саид Камилович, это не просто так. Вчера у вас мероприятие республиканского значения, позавчера мероприятие республиканского значения. Сегодня вы, не считаясь занятостью, с такой загруженностью, нашли возможность прийти, поддержать нас, и всегда вы поддерживали нас, женщин, женские движения, общественные организации, все наши начинания, и сегодня находитесь здесь. Это говорит о том, что Хунзах – это центр. Я, будучи в прошлый раз, я была на юбилее Мухагимбатовича и приезжала на прием граждан по обращениям и заявлениям. И каждый раз, не переставая восхищаться, говорила Саид Камиловичу: какая красота у вас! Не пора ли его сделать городом? Проходишь по улицам – красота. Проходишь дороги, видишь все. Насколько вложена душа и сила молодого, энергичного, красавца, руководителя, перспективного Саида Камиловича. Я считаю, друзья, это не просто так. Он сегодня... Кто его родил? Я знаю его мать Аминат. Чьей семьи? Семьи Юсуповых. Вложено в нем все. И образованность, и культура, и интеллигентность, и организованность. Я считаю, повезло Хунзахскому району, то и дай Аллах еще больших успехов и процветания. Уважаемые друзья, говоря уже Саид Камильевич, чтобы не возвращаться опять к этому, хочу в первую очередь с приятного начать и вручить ему от Союза женщин, от Президиума Союза женщин благодарственное письмо. Дай Аллах вам здоровья, много лет жизни, во благо семьи, родных, близких, района, всего Дагестана. Уважаемые друзья, говоря о Хунзахском районе, нельзя не вспомнить и говорить о людях, которые дала эта земля, и великих известных людей, великим именем, люди, общественные, политические деятели. Сразу у меня перед глазами Мухагимбатович Алиев встает. Я знаю и много других, моего бывшего ректора Магомедова Ахмеда Магомедовича, красавца, умницу. Я могу долго перечислять имена Дибира Магомедовича, Расул Гамзатович Гамзатов и великая наша Казу Гамзатовна. Когда в Дагестане пошли разные народные движения, начали бушевать и друг другу, значит, за переворот и за чуть ли не свободную республику поднялись непонятные люди. И она тогда грудью защищала единство, целостность Дагестана и всей России. И всегда говорила: мы едины. Я интернационалистка. Я аварка, но интернационалистка. Я люблю всех моих дагестанцев. Спасибо за великую дочь, за великих наших людей.
Но говоря здесь, у меня немножко расширена получается речь, простите меня, друзья. Но говоря о том, что вчера вот такое красивое мероприятие прошло, я хочу поблагодарить братьев Магомедовых от Союза женщин, от всех вас, Ходжбарова нашего, кто думает о своей родине, протягивает руку помощи. Вот благотворительный фонд сколько сделала. Душа радуется. Я хочу сказать этим людям спасибо. Большое спасибо сказать нашей Райсат Магомедовне Османовой, которая на плечи взяла самую тяжелую ношу, заботу о самом тяжелой категории граждан нашей Дагестана. Люди, дети, которые нуждаются в особой поддержке, эти дети-сироты и дети, оставшиеся без попечения родителей. Неугомонность, энергичность, душевность, открытость, она притягивает всех, и всем она находит возможность помочь, и ищет эти возможности, находит. Она себя могла на уровне республики, да на союзный уровень выйти. Говорить о регалии нашей Райсат Магомедовны очень долго получится перечислить, кто она, но она самое главное руководит общественной региональной организацией «Дагестан без сирот». В 3 словах «Дагестан без сирот» сказано все, чем она занимается и на что направлена ее общественная деятельность. И сегодня, увидев в стенах здесь, посидев в ее кабинете, я говорю: слушай, Райсат Магомедовна, вам, по-моему, даже здесь отчим подходит. В Хунзакском районе тоже, но она нужнее еще нам. Райсат Магомедовна, а вы член Президиума Союза женщин. Без вас я, например, я всегда говорю, без вас, без Таисии Билановны, всех общественных организаций, мы никто. Мы одно целое, мы женщины и мы союз. Мы, которые должны в одно направление, в одном русле трудиться и творить добро, чтобы завтра мать никакая не плакала, кого вырастила и с чем оказалась. И хочу вам вручить благодарность за всю вашу такую энергичную. По тому свету, который здесь собрался, актив женщин, я вижу, насколько она хорошо и активно и сотрудничает с вами, и вкладывает душу, и притягивает вас к себе. И не просто так мы сделали ставку на Хунзакский район, Патимат Магомедовна. Часто я Набиевна говорю. Патимат Магомедовна. То, что у вас зерно зародилось, того вопроса, который сегодня на нашей конференции мы обсуждаем, будем обсуждать, оно как бы основу того, что мы можем рекомендовать другим нашим районам, нашим женским советам, оно зарождено здесь, которым вы стали стихийно, может, организованно, может, что вот такую группу, которая занимается маслаатом, которая может наладить мир в семье, помочь протянуть руку той семье или тем детям, которые нуждаются в вашей поддержке. Оно зародилось благодаря вас здесь. Патимат Магомедовна, от Союза женщин я хочу вам преподнести благодарственное письмо за многолетнюю плодотворную работу в развитии женского движения в Хунзакском районе. Дагестан издревле славился родовыми устоями, крепкостью семейных отношений. Горцы умели хранить тепло своего очага, воспитывать детей достойными, мужественными воинами, земледельцами, сохраняющими и передающими по наследству адаты, традиции и обычаи народов горного края, возводящими институт семьи в одну из главных ценностей общественных отношений. Упадок семейных ценностей и традиционных приоритетов за последние десятилетия, конечно, привел к болезненным искажениям сознания молодежи, от религиозного фанатизма до экстремизма и терроризма. Мы не можем и мы не могли мириться, что наша молодежь гибнет
от рук своих же собратьев. Когда женщина, чье высокое предназначение дарить и сохранять жизнь, взрывает себя, подрывает мирных людей. И поэтому вы, наверное, помните, кто принимал, в основном здесь с территории все, вы принимали участие на первом форуме в 2013 году, в апреле 4-го, как сегодня помню, когда в Махачкале по инициированию исполняющего обязанности тогда президента республики Рамазана Гаджимурадовича Абдулатипова был проведен, призыв был к женщинам и был проведен первый форум матерей Республики Дагестан. Будущее Дагестана в руках матерей. Так и назывался этот форум. Ведь он не просто был организован и проведен. Это был крик души и желание спасти Дагестан. Когда на самом деле террористические акты и только так происходили. Когда молодежь заблуждалась, уходила в леса. Когда матери плакали. Гибли наши сотрудники правоохранительных органов. Ни в чем не повинные люди. И вы знаете, это оказалось очень правильным. Его обращение. Обращение самого форума матерей к женщинам, вообще к населению Дагестана, остановить кровопролитие, которое никому никогда не нужна была, и вовремя опомниться. И в последующем еще 2 форума прошли. И вы знаете, результат есть. Результат сегодня у нас налицо. Слава Богу, мы спокойно можем ездить, приезжать в горы, уезжать. Ведь нелегко было этот туннель проехать. Сколько заслонов было, что творилось, сколько оружия, сколько БТРов, чтобы попасть в Хунзарский район или другие районы. А в городах что творилось? Мы сейчас можем спокойно жить. Но это не дает нам права самоуспокаиваться. Потому что хрупок этот мир. Хрупок. Если мы не будем каждый день стараться в этот огонь подкладывать дрова, оно может угаснуть. И может чревато опасно кончиться. И поэтому немаловажная роль в этом мире, в котором на сегодня где-то относительно установился в Дагестане, роль сыграли наши женщины. Вы все. Ведь вы те, которые знаете настроение и чаяние ваших детей. Ведь вы хозяйки дома, по большому счету. Вы хозяйки села, вы хозяйки республики, хозяйки страны. Женщина знает, где плохо, где тонко, где может что случиться. Конечно, тот груз, который выпал на долю женщин после перестроечных лет 90-х годов, ее намного загрузило думой и трудом, чтобы прокормить свою семью, и упустила в другую сторону самое основное ее предназначение – возродить, воспитать достойного человека. И сегодня нам не просто так мы сегодня собрались, и тема так и называется «Советы женщин», советы отцов за ответственное родительство, за крепкую семью, за защищенное детство. Это наше с вами дело. Почему мы советов отцов в это дело вклинили? Я думаю, в Хунзарском районе во всех общеобразовательных школах Патимат Магомедовна созданы уже советы отцов. Потому что решающее слово в нашем обществе из древних времен остается за мужчиной. Авторитет отца, главы семьей, он никем не может быть. Поколебить никто не сможет. Последнее слово за слово это мужчины. Авторитет отца, который ни с кем, ни с чем не сравнить. И поэтому участие женщин, мужчин в воспитании более активное, нам это крайне. Да, он обеспечивать должен материально семью, да, он кормилец семьи, но в то же время он же основной человек, от которого зависит настроение и куда пойдет, и куда идет семья. И поэтому доминирующая часть воспитания на женщине осталась. И нет, наши мужчины привыкли. Вот твое воспитание, твой сын говорит, когда что-то
неладное, а когда достойный, это мой сын, говорит мужчина. А мы хотим, чтобы наши мужчины более ответственно почувствовали себя в других регионах. Во многих уже есть советы отцов. На последнем форуме, который проводилось в Махачкале в день борьбы с терроризмом, Всемирным днем, там еще, выступая, Рамазан Гаджимурадович сказал, мужчин должен воспитывать мужчина. Там обязательное участие нужно мужчины. Да и женщин, дочерей тоже. Это главное вот в семье. И поэтому мы хотели, чтобы в школах были общественные советы, которые непосредственно будут знать дорогу в школу. Не всегда будет ходить мать на родительское собрание, а будет ходить отец, да и вместе обсуждать будут, какие стоят проблемы, и что делать так, чтобы завтрашнее свое лично родителей и детей не было плачевно. Но и в то же время, уважаемые друзья, мы создаем советы девушек. Советы девушек в вузах и среднеспециальных учебных заведениях. Не просто так. Ведь 3 поколения почти молодежи мы потеряли с 90-х годов. Почему? Потому что ушли. Идей не осталось, цели не осталось. Все как развалилось, сами себе предоставленные. Где-то материальная сторона, социальное положение, разруха. Люди хотели когда-то выжить. И мы упустили и даже воспитание девушек. Каждый из нас думает, девочка, да, она должна продолжить роды, она должна родить. А здорова ли эта девочка? Ведь каждая третья у нас с проблемами. Репродуктивное здоровье, здоровый образ жизни, подготовка ее семейной жизни. Да и кроме того, женщина должна знать о своих правах. Не надо, чтобы она оказалась под гнетом и насилием, которые нет под разными религиозными оттенками вносят в наше общество. Чтобы она беспреклонно закрылась, черный наряд, или же голос потеряла, она вот, извините, стой, сиди, встань. Это все должно быть. Все согласовано, все взаимоуважение должно быть и в семье, и везде. Но женщина должна знать, у нее есть свои права, она такой же человек, и она может за себя постоять. И в то же время я хочу сказать о женщине. Она должна быть представлена везде. Поверьте, Саид Камилович, ни одна женщина, работая на ответственном участке, никогда мужчину не подводила. И доверьте женщинам, продвигая депутатами, давая до государственной должности, поверьте вы мне, они оправдают, и больше, чем надо оправдают, и в огонь, и в воду пойдут за идею, за вас, за добрые дела. И поэтому очень хочется сказать, милые подруги, те люди, которые сохраняют жизнь, когда горит огонь в горах, горят огни в горах, когда жизнь теплится в горах, очень отрадно, это немалая доля вас, женщин. Горы не должны опустевать, горы должны расцветать. В Хунзахе должен быть район-город, районный центр города. Они сделают так, чтобы отсюда все уезжали, стекались в города, не знаешь зачем и как они там устроят свою жизнь. И поэтому большая просьба всем, кто здесь есть, с наших районов, говорите с женщинами. Постарайтесь так, чтобы ваши дети, уезжая из села, вернулись в село. Не должны осиротеть наши горы, не должны осиротеть наши пастбища. Они должны, жизнь должна там быть. Мы должны слышать, видеть и дальше развивать все, чтобы в горах у нас. Ведь Аллах нас наделил прекраснейшей природой. Ехали, не переставая, наши женщины восхищались. Это же великое дело. А сохранить эту красоту, эту первозданность, это ваше дело, в ваших руках. Говоря о нашей молодежи, дорогие друзья, не просто так, наверное, был поднят вопрос. И эти вот последние 3 года борьба шла за качество, за образование. Не все дети ходят в школы, особенно женская часть девушки. Очень рано
выдают замуж, ранние браки. Вы знаете, никто никому не запрещает и молиться. И не 5 раз, 10 раз хотите молитесь, но не делайте так, чтобы это повлияло на то, что мы живем в государстве, мы живем в таком обществе, где должны быть мы грамотные, образованные, не отставать где-то, ходить, влачиться вдали, а быть продвинутыми, раскрывать таланты и сделать так, чтобы приумножать богатство наших и семей, и государства в целом. Очень много случаев наши девочки особенно остаются вне школы. Наши девочки очень рано отдают их замуж. Порою, а вообще-то 3/3 часть семей, браков ежегодно, которые заключаются в Дагестане, распадают. Это о чем говорит? Насколько хрупкие эти семьи, которые образуются. Это беда наша. А когда еще это отражается на детях, дети остаются травмированными душами, со шрамами на сердце, которые проносят они через всю жизнь. И озлобленные потом становятся. И потом думаешь, почему этот человек озлоблен. Покопаешься поглубже, в этом виноваты родители. И очень хочется, чтобы наша женщина мудро, умно сохранила семью, мудро, умно подошла и к браку, и мудро, умно могла и уступать, и быть терпеливой, и в то же время не забывать о своем достоинстве, о своем месте. Поэтому мы и создаем советы девушек. Там и психологи, там и духовники будут работать, там и врачи, там авторитетные люди. И очень хочется вот эта работа, чтобы в школах наших со старшеклассницами велась, в обязательном порядке, чтобы каждая семья была доступна нашим председателям женсоветов сел, чтобы в каждой семье знали, что там творится. Вы ведь люди беспокойным сердцем. Честно говоря, мы часто с Таисией Билаловной, с Магомедовной говорим, ради Бога, мы, наверное, нам не нужно ничего, нам подай идею, мы и в огонь идем, нам и хлеб не нужен, мы можем и голодными остаться. Если я работала в администрации главы республики, там было очень ответственный участок, на перерыв я могла пойти спокойно покушать. А сейчас в Союзе женщин я и на перерыв не ухожу, я остаюсь, и порой мне Патимат Магомедовна говорит, а вы обедали? Я говорю, ой, я даже забыла. Вы знаете, что душа должна гореть. А гореть за наших детей, за наше будущее. За наше будущее. Инертность, вот, безразличие ни в коем случае, оно чревато опасно для Дагестана. Ведь чтобы Дагестан завоевал обратно свое имя, чтобы дагестанцев на российском уровне приняли, ведь сколько качали наши устои, хотели и именно, и безграмотность, чтобы была, и религиозность насаждалась, чуждая нам, не то мусульманство, которым мы занимаемся, а чуждое нам, для того, чтобы раскачать наших людей. И это вот это, даже вот эти формы, которые невозможно нигде, ни моя бабушка, ни моя прабабушка не носила. И вдруг ходит, а что вы хотите? Я вот так хочу одеться. Пусть одевается, вот только бы там внутри, в душе было бы по-другому, это было бы великолепно. И поэтому, вы знаете, спасибо. И поэтому нам с вами нужно приложить очень много сил, чтобы на самом деле, если крепкая семья, это крепкое государство. Если семьи нету крепкой, не может быть государства. Если мы достоинство дагестанца потеряем, мы их-то потеряли в последнее время, только так вокруг нас кипело, кишело, и, может, это извне это все делалось специально. Потом тема Украины появилась, мы немножко отошли. Но и сделали-то много очень. Сколько было проведено, все время говорили, ой, сколько мероприятий в Махачкале проводится, столько гостей. Не просто тех, это мудрость была Рамазана Джимурадовича. Со всей России собирал народ он, всероссийское, всероссийское. Иностранцев привел показать, мы не такие дикари и не жестокие люди. Мы нормальные люди, высокой культурой, гордостью и честностью и трудолюбием. И поэтому, если семья будет крепкая, если наши женщины, почему я обращаюсь к вам, милые, мы сегодня женсовет собрался, союз женщин, мы костяк, мы основа всего, что делается в нашем обществе. Если женщина наша могла разнять насмерть бьющихся мужчин,
кинув платок, мы, женщины, сегодня еще больше можем сделать. Мы не должны позволить для того, раскачать нас, чтобы нас разжигали не то, что не должно быть, воспитать детей в правильном русле. Мы светское государство, мы живем в мире, по соседству, в одном, разные религии, разные конфессии. И поэтому я очень хочу, чтобы вы ответственно отнеслись ко всем этим обязанностям. Совет женщин Кунзасского района, будучи, как я стала председателем, при встрече Патимат Наби Магомедовна мне говорит, я говорю, чем вы занимаетесь? Он говорит, вы знаете, очень много мы, говорит, мирили семей, которые вот-вот разнимались. Мы, говорит, разные собирались люди там, и духовники, и авторитетные, и государственные, и так далее. И старались, чтобы семья не распалась. И я говорила ей, я говорю, знаете, вот этот опыт весь нужно передать. Пусть оно будет называться Маслахат. Мы рады приветствовать вас на нашей Кунзасской земле, как выразилась Интизар Асадулаевна, на родине великих поэтов Расула Гамзатова и всеми нами любимой Фазу Гамзатовны, которая до последних своих дней возглавляла Союз женщин. Я думаю, сегодняшнее наше общение принесет нам пользу. Мы научимся друг у друга, примем опыт, и вся эта работа, наше общение пройдет с пользой для нас. Как мы знаем, в следующем году будет отмечаться 25-летие Союза женщин. Но наш районный союз женщин работает уже около 30 лет, и, конечно, произошли большие изменения в обществе за эти 30 лет. И задачи женсовета в соответствии со временем поменялись, но одно осталось неизменным. Это работа по укреплению семьи, защите детей, пожилых людей. Это во все времена остается неизменным. Наверное, во всех районах тоже проводятся мероприятия, посвященные ко Дню матери, ко Дню семьи, 8 марта, ко Дню инвалидов, Дню защиты детей. И у нас тоже эти мероприятия проводятся. Я не буду на этих останавливаться. Я знаю, эти мероприятия и во всех районах проводятся. Но несколько слов скажу. Мы вот несколько лет подряд проводили такое мероприятие, новогоднюю елку для детей-инвалидов. Туда пришли дети и на колясках, и на руках принесли. Эти были дети, которые, вот, кроме больницы и этого мероприятия, ничего не видели. Ну, после этого, я думаю, все, которые там присутствовали, по-другому посмотрели и на жизнь, и на мир. Очень такое вот трогательное мероприятие. Мы вот в ходе своих этих мероприятий, конечно, тесно взаимодействуем. Эти все мероприятия проводим совместно с отделом культуры, отделом образования, районной больницей, Центром социального обслуживания населения, Управлением соцзащиты населения, молодежной политики, со всеми этими совместными мероприятиями. Надо еще сказать, что вот добрая традиция у нас на протяжении нескольких лет стала вот женщины-инвалиды или женщины, которые вот не могут из-за больных детей, инвалидов присутствовать на этих мероприятиях. Мы навещаем их дома, вручаем им подарки от главы района. И очень приятно бывает, когда вот мы замечаем, что они ждут нашего прихода. Это очень приятно. У нас в районе насчитывается около 10 тысяч семей. И у каждой семьи свои заботы, свои нужды, свои проблемы. В год создается примерно 200-250 семей. И из них распадается, к сожалению, около 10%. Поэтому мы вот главной своей задачей на все времена, вот какие бы мероприятия и так далее не проводили, считаем своей основной задачей это укрепление семьи, повышение роли вот матери, отца,
в каждом сельском поселении тоже у нас вот председатели женсоветов, некоторых очень активные, в любой момент и в своем сельском поселении, и на районном уровне готовы помочь, прийти на помощь и так далее. И у нас вот на счету женсовета несколько семей, которые были в разводе, как бы вот безнадежно, и нам удалось их примирить. Самым главным, я считаю, в этом деле завоевать доверие женщин. Если никто не любит, чтобы их ссоры и так далее, проблемы выносили на обсуждение и так далее. Если все эти мероприятия и так далее, это как бы гласная работа, но есть работа, которая не подлежит афишированию. И если один раз вот такие сплетни и так далее, женщина второй раз уже к вам не обратится. И еще вот во многих случаях, как вот как раз, как Саид Камилович отвечал, бывают случаи, вот разводятся, не знают даже конкретной причины, вот из-за мелочей. И обе хотят вернуться в семью, и первый шаг сделать никто не хочет, вот в принципе такие вот не позволяют. И в таком случае нужна бывает как бы вот постороннее вмешательство. В таких случаях тоже вот нам удается их мирить. И бывают случаи, когда вот обе стороны или одна из сторон вот никак не идет, не хочет идти на примирение. У каждого человека есть какая-то вот слабая сторона, или бывает авторитет человека, которому он не может отказать, которого он слушает. В таких случаях мы вот привлекаем таких людей. И еще третий момент. Вот когда не удается вот мирить кого-то вот, и вот приходят на помощь те семьи, они сами предлагают вот на их примере, вот они сами приходят, вот убедите их, вот хотите, мы поговорим с ними вот на нашем примере, вот которые были в разводе, потом живут вот прекрасно с семьей и так далее. Из-за какой-то одной ошибки или что-то всю жизнь ломать и себе, и вот детям. Распад семьи – это трагедия, в первую очередь трагедия для женщин и для детей, я считаю. Мы вот проводим такие мероприятия, вот как пример, несколько, вот 2-3 года мы проводили такое мероприятие, как вот пример укрепления семьи и так далее, вот чествовали семей, которые вот живут в мире, в согласии более 50 лет. Это такое красивое мероприятие было, вот они более 50 лет вот в таком согласии живут. И также вот проводятся встречи с семьями, которым год, например, вот год как вступили в брак. И вот эти семьи вот, как пример в таком направлении тоже. Да, мы создали Интизар Асадуллаевна во всех средних школах и неполных средних школах в Совете отцов, но они только-только вот начинают работать и хвастаться каким-то их опытом мы пока не можем, но, думаю, принесут они тоже свои плоды, и в этом направлении тоже у нас будет все нормально. Добрый день, президиум, добрый день, дорогие гости, коллеги. Древняя мудрость гласит: посеешь привычку, пожнешь характер, посеешь характер, пожнешь судьбу. Что может быть более важным для матери, чем судьба ее детей? Не хочется официального протокольного выступления, хочется говорить о наболевшем, о том, что волнует. Я думаю, что все, что волнует меня, беспокоит, волнует всех, которые здесь сидят и присутствуют. Как в наше неспокойное, непростое время воспитать простого, хорошего человека, как дать ему образование, которые помимо знаний дадут ему возможность кормить свою будущую семью, позволить ему быть успешным и востребованным, что также немаловажно в нашем современном мире. Как воспитать этого человека так, чтобы он сохранил при этом те идеалы, которые с детства мы ему внушаем: быть честным, порядочным, великодушным, добрым, наконец.
может не стоит стесняться этих слов и понять, как воспитать человека, который любит и гордится своей родиной, человека, который никогда не унизит свою семью, свою республику недостойным поведением в обществе, как сочетать успешность, материальную обеспеченность во всем этом идеалами, со всеми этими идеалами. А ведь все родители хотят, чтобы все дети были образованными, честными, материально обеспеченными. Очень сложно все это сочетать, потому что последние десятилетия общество потеряло все те моральные ценности, которыми так всегда гордились дагестанцы. В этой связи роль семьи, роль матери и отца, бабушек и дедушек, их взаимоотношения, их отношения к детям и родным, их отношения к той работе, которую они выполняют для общества и себя, играют огромную роль в формировании молодого человека, в том, каком он себя видит в окружающем мире и в семье. Ведь только в наших семьях сохраняются те написанные правила и этикета, и традиции, и веры. Не надо бороться с исламом, со стремлением молодых людей к религии. Ни одна религия не призывает ни к насилию, ни к фанатизму, ни к самоубийству. Это великий грех во всех религиях и в первую очередь в исламе. Насилие, фанатизм, войны – это не от Всевышнего. Это от людей, которые имеют свою неправедную цель. И эта цель в первую очередь – власть. Власть над неокрепшими душами молодых людей, которые верят, но очень мало знают. Вера без знаний ведет к фанатизму и радикализму. Задача семьи в том, чтобы об исламе их детям преподавали люди с глубокими знаниями, чтобы эти знания они получали от грамотных и мудрых людей, людей, которые ведут молодежь к миру, к толерантному отношению, инакомыслящим, к любви ко всему, что их окружает. Ведь если Всевышний любит всех в этом мире, то кто может судить и осуждать? Если Всевышний дал нам свободную волю, то есть право выбора, кто из людей может присвоить это божественное право себе? Только те, о которых было сказано. Они молятся лучше вас, они все соблюдают лучше вас, но вера их не выше их ключицы. Пусть Всевышний убережет наших детей от подчинения тем, кто пользуется их наивностью и чистыми сердцами в своих праведных целях. Заряд любви, доброты, умение отличать черное от белого – все это должно давать семья. Человек, которого правильно ориентировали в семье, всегда выберет правильный путь, даже в сложной ситуации. Для того, чтобы мы все могли, общаясь, передавать друг другу свой опыт воспитания, для того, чтобы мы могли вынести на обсуждение те вопросы, которые волнуют родителей, вопросы, касающих образования, медицинских, правовых организаций, социальных служб и так далее, других организаций, советов матерей, советов отцов, просто бесценно. Это поднимает на более высокий уровень институт семьи. Вместе мы сможем довести до власти и решить любые проблемы. А проблем достаточно много. И вопросы, касающихся детских садов, и школьное обучение, которое превратилось в обучение родителей в начальных классах, и вопросы проведения ЕГЭ в таких условиях, что стрессы, к которым подвигаются выпускники, приводят к дальнейшему бесплодию. Есть статистика, которая об этом говорит. Очень хочется поднять вопрос о профтехорганизациях, профтехобразовании, которое практически полностью уничтожено, а именно выпускники профтехучилищ давали государство профессионалов, которые сейчас очень нужны всем. Это грамотные электрики, машинисты, столяры, плотники, строители, сантехники и многие другие специальности, которые дают реальное умение что-то делать и реально зарабатывать. Это вопрос, о котором в коротком выступлении не скажешь в полном объеме. Но руководство республики, надеюсь, обратит внимание на этот вопрос и, надеюсь, услышат нас. Я желаю всем нам успеха в этом важном и своевременном начинающем организации этих советов, которые, я надеюсь, станут не на бумаге, а на деле.
влиять на улучшение работы по укреплению семейных ценностей, реально помогать молодым людям в трудных жизненных ситуациях, будут выносить на обсуждение важнейшие вопросы воспитания, оздоровления, образования и трудоустройства, самого дорогого для нас, наших детей и внуков. Спасибо за внимание. Добрый день, уважаемые друзья, коллеги, уважаемый президиум, уважаемая Интизар Садулаевна. Говоря конкретно о работе в нашем районе, при главе работает Совет общественных объединений и Совет женщин. Совсем недавно создан Совет молодежи. У нас сформирована сильная единая команда по решению социально значимых проблем. Сейчас, в данный момент, мы работаем над принятием и реализацией муниципальной программы «Семья и дети». Наш первый совместный разговор матерей и отцов о судьбе семьи наших детей состоялся в школе на общешкольном родительском собрании, когда речь зашла о создании Совета отцов. И в тот момент, когда мы пытались объяснить отцам, зачем нужен Совет отцов, мы наткнулись на очень много препятствий, и мужчины чуть ли не били в грудь и говорили, что я глава семьи, я знаю, как воспитывать детей, но на самом деле все мы знаем, кто у нас является негласным главой семьи. Мы попытались вызвать отцов на разговор, хотели, чтобы они поделились своим опытом осознанного, добросовестного отцовства, ответственности. Но опять-таки отцы, кроме того, что говорили, что я должен зарабатывать на жизнь семьи, честно говоря, ничем другим поделиться пока не могли. Но что мы смогли сделать? Мы после этих создания советов отцов смогли привлечь нескольких отцов для организации внеклассной и внешкольной работы. Теперь у нас есть 3 отца-тренера, которые занимаются с детьми на бесплатной основе. Есть у нас 2 отца-руководителя кружков, которые тоже в школе занимаются на бесплатной основе. И есть у нас 2 отца из Центра традиционной культуры, которые тоже бесплатно занимаются досугом, организацией досуга. Это в своих классах, где учатся их дети. Но считаю, что таким образом понемножку мы сможем их привлекать к воспитанию своих детей. И старая мудрая пословица гласит, если отец плохой человек, то это полбеды. Но если мать дурна и порочна, большая беда пришла в дом. И к нашему счастью, у нас Аллах отвлек нас от этой беды. Таких женщин у нас в районе, как и у вас, как и везде в горах, в наших дагестанских семьях нет. И дай Аллах, чтобы и дальше нас уберегли от такой беды. Но сегодня очень бы хотелось здесь услышать мнение отцов, самих отцов, в чем они видят причины, почему многие отцы уклоняются от исполнения своих обязанностей быть настоящими отцами. Вы знаете, я вот с этой трибуны мне не стыдно об этом говорить, мне просто обидно об этом говорить. Я воспитывала ребенка одна, и я знаю, какие трудности бывают у женщин, которые одни воспитывают детей. И с этой трибуны скажу, ну если даже меня мужчины слышат, пусть они слышат, я скажу, нет на свете безответственных отцов, чем наши мужчины. Вот я вот часто с этим сталкивалась. Они, честно говоря, они безответственные. Они хорошие, они мужественные, они хорошо зарабатывают. Но стоит женщине остаться одна на один с этой проблемой, отцы, они уклоняются. Большей частью это так. И сегодня хотелось бы, чтобы хотя бы там 2-3 скамейки отцов здесь сидели, и мы бы услышали их мнение. И, ну, почему сегодня наши мужчины не могут занять то место, которое им определено природой? Интизар Садулаевна, честно говоря, когда создавались советы отцов,
была в некотором недоумении. Почему мы должны создавать советы и учить отцов выполнять их ту роль, которую они должны выполнять? Они же главы семейства, они традиционно, мужчины у нас был главным человеком и в семье, и в роду. И почему сегодня мы должны их учить, как они должны своих детей воспитывать? Это, честно говоря, мне непонятно, но поскольку это было указание сверху, поскольку вся республика идет к этому, я тоже попыталась там у себя это объяснить, но, честно говоря, это, думаю, это хорошее дело. Если раз уж мы к этому пришли, значит, это было востребовано, я так думаю. И ответ на этот вопрос, почему так произошло, я искала долго. И мы все сидящие в этом зале, мы люди, родившиеся в другом государстве, мы жили при Советском Союзе, и потом мы переехали в Россию. И когда переезжали мы в Россию, видимо, мужчины некоторые остались там, некоторые остались под каблуками, некоторые приехали из Советского Союза с багажом, с чемоданом, больше никаких ценностей у них не осталось. И, наверное, поэтому женщины, как сильный пол, и тут тоже всю эту работу, всю мужскую работу женщина взвалила на себя. И знаете, честно говоря, иногда хочется быть слабой, чтобы тот, кто рядом, взвалил на себя половину твоих проблем. Но поскольку этих сильных рядом не оказывается, и здесь опять приходится вот это все тянуть на себя. И хотелось бы сказать, Интизар Асадлуевна, наша республика очень богата, но когда начинаем решать проблемы и обсуждаем пути их решения, то все упирается опять-таки в финансовые проблемы. И, естественно, мужчины тоже, с одной стороны, как их винить? Мужчины, вот я когда начала анализировать, вот мужчина, который находится на бюджетной, на государственной работе, он может 5 часов прийти домой и несколько часов посвятить ребенку. А вы представляете, вот тот мужчина, который уехал на заработки, он же годами не видит своих детей, он месяцами не видит. И некоторые только на свадьбу приезжают, некоторые на мавлиды приезжают. Вот поэтому, честно говоря, нужно, чтобы государство обратило внимание на 3 самые важные вещи: материнство, детство и отцовство. И в первую очередь нужно, чтобы наши отцы были обеспечены достойной работой, которая хотя бы приносила в дом еду, хотя бы, чтобы мужчина мог обеспечить свою семью качественной едой и самым первым необходимым. И поэтому, пока наши мужчины будут искать вот ходы-выходы, пока будут решать жизненные проблемы, наверное, мы будем создавать эти советы отцов, мы будем создавать советы женщин, мы опять будем тянуть на своих плечах эту непосильную ношу, а так хочется, чтобы отцы начали уделять внимание своим детям, своей семье. А получается так, что пока воспитывать детей могут только те, кто имеет достойную работу, а остальные заняты поисками работы. И в конце хотелось бы поблагодарить организатору этой конференции, хотелось бы пожелать процветания Хунзарскому району. Вы знаете, вы для нас являетесь примером, мы всегда равняемся на вас. Здесь у меня очень много коллег по работе, коллег-педагогов, очень много моих друзей. И рады за вас. И как тут озвучила Интизар Асадлуевна, мы только за, чтобы Хунзар стал столицей нашего горного округа, нашего горного края. И, естественно, я обрадовалась, когда увидела вот эту дорогу, хотя это 8 километров. Для нас, горцев, самое важное – это дороги и свет. Если дороги и свет есть, остальное мы сами сделаем. Спасибо вам. Уважаемые участники конференции, уважаемые гости, друзья, женщины, матери, сестры, уважаемый президиум, я приветствую вас всех гостей на нашей благодатной земле.
на родине известнейших писателей, поэтов, на родине Расула Гамзатова, Гамзата Цадасе, Магомеда Абасилава и многих других драматургов, сатириков, которые воспевали женщину на самом высоком уровне. На родине революционеров Муслима Атаева, Магомеда Мирзафизруева, на родине женщины-поэтессы, путеводителя, наставника, соратника, учителя всех женщин, на родине Фазыл Гамзатовны Алиевой, которая много лет успешно руководила Союзом женщин Республики Дагестан и оставила большой опыт работы и являлась примером для всех нас, женщин, была настоящей горянкой. Успешно продолжают настоящие дочери Дагестана, как Мамутаева Интизар Асадулаевна, ныне председатель Союза женщин Республики Дагестан, которая не раз побывала в Хузасском районе и делает все возможное нуждающимся семьям, а также Османова Раисат Магомедовна, председатель общественной палаты Хузасского района, и не только, всегда готова помочь по проблемным вопросам прав ребенка и семьи. И, как всегда, на чеку стоит Патимат Магомедовна Набиева, председатель женского совета Хузасского района. Конечно, рядом с ними есть надежные и верные помощники. Семья, материнство, детство – это ценности, вокруг которой вращается сама жизнь. Женщина всегда сохранила мир и благополучие в семье, а значит и в нашем общем доме Дагестана. Хочу передать салам всем участникам конференции, от всех женщин селения Гацатли, от членов женского совета, которые серьезно взялись за воспитание настоящих горянок на примере предков, хотя в настоящее время дается нелегко воспитать настоящую невесту, женщину-мать, чтобы женщина сумела сохранить семью, воспитать детей, вести хозяйство. Совет женщин в селении Гацатли, который возобновил свою работу 2 года назад, вместе с Советом отцов, где нужно, успешно решаем проблемные вопросы. Особенно проводим беседу для девочек и девушек с приглашением медицинских работников. Женщина – это все. От ее здоровья зависит здоровье нации. Женщина может сохранить семью. Все зависит, как она воспитана в семье и в какой семье росла. От степени ее женственности зависит степень мужественности на земле. От красоты ее души и способности вдохновлять зависит искусство и тонкость этого мира. Сегодня мы видим, что на женщине лежит большая ответственность за воспитание подрастающего поколения, а значит, создание будущего Дагестана. Скоро в ноябре состоится у нас мероприятие с молодыми девушками-невестами на тему принятия невесты в новую семью, отношения невесты со свекровью. Такие мероприятия посещают многие девушки, женщины, невесты, матери и дают положительные результаты. Часто проводим беседы на разные темы семьи и брака. После создания новой семьи с несколькими членами Совета женщин и с членами Совета алимов и старейшин села посещаем молодую семью, заранее предупредив их для ознакомления, которые встречаются в новой семье, и даем понятие, как можно их устранить и какой должен быть сабур. Учим на разных примерах. Такой способ и метод работы тоже приносит положительный результат – сохранить семью. Следует активно пропагандировать образ женщины-труженицы, женщины-матери, женщины-патриота, как это делали при имаме Шамиле, на Ахульго, женщине из селения Ашильта, как это делали при нападении на Шаха на Дагестан женщине Гидатлинки. Вот и многие другие горянки. Нам необходимо серьезно позаботиться о том, чтобы поддержать наших девочках и девушках заложенные природой материнские качества, воспитать нашу молодежь в духе уважения институту семьи и брака. Семья играет главную роль в сохранении и передаче многопоколенного опыта и культурных традиций. Дай Аллах нам самое ценное
сохранить самое дорогое, отпустить уходящее, забыть грустное, приобрести лучшее. Милые женщины, будьте прекрасны, будьте нежны и любимы весь год и каждый год. Пусть даже в пасмурный день будет ясно, вовсе не будет для нас непогод. Пусть расцветают цветы вам на радость, будьте шикарны, как солнце рассвет. Вы для мужчин неземная награда. Жизни без вас, наши милые, нет. Здравствуйте, уважаемые организаторы и участники сегодняшнего мероприятия. Действительно, наш форум посвящен такой актуальной теме «Крепкая семья, сильное государство» и проходит в сложный период развития нашей республики и страны в целом. Уважаемые организаторы, я полностью разделяю вашу обеспокоенность в связи с тревожными тенденциями по отношению и к семье, и к молодежи. Привычный для нас уклад жизни и семьи в наше стремительное время сильно изменился. Кардинально изменились духовные ценности. И в связи с этим укрепление семьи, семейное благополучие каждого остается одним из важных национальных приоритетов развития государства. Я думаю, сегодня мы тоже внесем свою небольшую лепту в это дело. И сегодняшний форум очень важен в этом контексте. В контексте интеграции семей в движение женщин для улучшения положения семьи с детьми. Желаю всем участникам и прежде всего организаторам конференции и в дальнейшей плодотворной работы, полезных встреч, интересного диалога, успехов в сохранении и приумножении идущих из глубины веков наших семейных традиций и семейных ценностей. Я как представитель Национальной родительской ассоциации социальной поддержки семьи и защиты семейных ценностей Горного Дагестана хочу сказать несколько слов о целях и задачах этой организации. Это сравнительно молодая организация, но тем не менее мы представлены в 67 регионах, в том числе и в Дагестане. В прошлом году в Общественной палате состоялась учредительная конференция с участием представителей почти всех министерств, где были озвучены цели этой ассоциации, и среди которых главными являлись эффективное сотрудничество общественных и государственных структур, участие в формировании политики в интересах семьи, защита интересов семьи, материнства и отцовства. Исходя из этой цели, кратко обозначились и главные задачи – вовлечь родителей в диалог с властью. Несмотря на молодой возраст, нам есть чем гордиться. Мы участвовали в разработке нескольких проектов Министерства образования и науки, активно сотрудничаем с Министерством здравоохранения и Министерством труда и социальной защиты. Мы не единожды мы поднимали такие вопросы на уровне правительства, связанные с кадровой политикой в образовании, с коррупцией и с укреплением, сохранением нравственного и физического здоровья наших детей. Поэтому мы с полным правом можем говорить о том, что представительство и голос родительства разных категорий родителей у нас консолидирован. Мы можем говорить какие-то вещи не только от своего имени, но и от имени такого достаточного представительного сообщества. Как показывает практика, поколение нынешних родителей испытывает значительную нехватку знаний и компетенций. Очень многие конфликты, которые приводят к распаду семей, могли бы быть сняты, если бы люди знали, как вести в данной ситуации. Поэтому очень важным приоритетом ассоциации является родительское просвещение. В целях укрепления семей и семейных ценностей нами разработаны и разрабатываются такие интересные проекты «Семья года», «Мы выбираем спорт», «Мое генеалогическое древо», «Мои семейные традиции». К этой мысли нас подтолкнуло участие на международном фестивале «Вера, надежда, любовь», который проходил в городе Суздаль во Владимирской области. И благодаря Раисат Магомедовне нашей семье посчастливилось представить там нашу республику. И большой интерес у зрителей вызвали традиции дагестанских семей. И в частности традиции, связанные с рождением ребенка в семье. Но такие традиции и другие традиции, к большому сожалению, и для нас ушли в прошлое. Такого рода, конечно, проекты, если их реализовать,
укрепили бы наше национальное самосознание, традиции и ценности семьи. В конце своего выступления я скажу, мы действительно укрепляем сообщения, усиливаем друг друга благодаря обмену опытом, совместно создаем условия для родительского просвещения. И главное, имеем возможность, все возможности быть услышанными властью. Удачи вам всем и благополучия. Спасибо, Сальхат Магомедовна. Я хочу предоставить слово Таисе Билаловне Магомедовой, председателю регионального отделения Всероссийского общественного движения «Матери России». Человек, долго проработавший с Фазу-Гамзатовной, являясь председателем Совета женщин города Каспийска. Очень энергичная, за плечами которой огромная работа по женскому движению, по благотворительным деяниям, ее делам, которые были ею совершены за все эти годы. И сейчас более, усиленно направлена работа именно работа по матерям. Именно по матерям России, дагестанским матерям. И она без устали, и ночью, и днем, где бы ни было, любое время суток, в каких бы условиях ни находилась, больная, здоровая, везде там, где в ней нуждаются, в ее поддержке, и она везде активно себя реализует, и все благодарны дагестанцы и наши той работе, которая ею делается. Таиса Билаловна, спасибо вам. Вы сейчас тоже член Президиума Союза женщин. И когда я ей сказала, вот у нас конференция, вы, конечно, поеду, Интизара Садулаевна, как комсомолец отважный впереди, рано утром приехала из Каспийского Махачкала и сегодня с вами на встречу. Я вас приветствую на вашей родной прекрасной земле. Я вот здесь впервые вот так заехала именно в Хунзахское, именно в селение Хунзах. Приветствую вас всех женщин и матерей. Спасибо вам, спасибо вашему главе за вот то, что он такую работу проделал. На таком уровне находится этот Хунзах, вот действительно как город. Спасибо нашей Фазу Гамзатовне, спасибо нашему Расулу Гамзатову, которые вышли с этого маленького селения и прославили весь наш Дагестан, не только Дагестан, всю нашу Россию. Действительно, мы гордимся, что именно с вашего маленького Хунзахского района вышли такие легендарные люди. Спасибо вам. Везде знают, кто такой Расул Гамзатов, это благодаря вам, кто такая Фазу Гамзатовна. 10 лет, последние годы особенно, 10 лет я очень крепко вот с ней дружила, и каждый день рождения мы встречались часто к ней. И ее именем, когда она еще была живая, я ее попросила, говорю, я была директором тогда, сейчас я заместитель, я попросила, Фазу Гамзатовна, можно, говорю, вашим именем назвать библиотечную систему города Каспийска? Она так остановилась, так удивилась, ну закона же нет, пока живой, вот только когда умер. Почему такие почести тоже, пока человек живой, тоже не знаю, это очень неправильно, я считаю. Она очень обрадовалась, написала такую визу, что она счастлива и довольна, что будет библиотека названа ее именем. И вот как только она умерла, документы у меня все были готовы. Тут же вот первой в республике прозвучало имя нашей Фазу Гамзатовны. Все поминки, 40 дней, все ее день памяти, день рождения, мы все отмечаем, все у нас в библиотеке. Это ладно. Теперь я вот 4-й год руковожу движением Матери России. 20 лет была в Союзе женщин. Вот. Но это мы как две сестры. Союз женщин и движение Матери России, это мы мамы и женщин, мы все единое, одно целое. Ну, тут две линии идут. Я бы хотела бы тоже сегодня поблагодарить вас за вашу работу. Тут прозвучали доклады, на каком уровне вы работаете, какую вы работу проводите. Вот Раисат Магомедовна, она и здесь, и там. Фигара там, Фигара, но она успевает везде и на таком действительно качественно проводит работу, что она вот успевает, она может.
Дай Бог вам здоровья, Раисат Магомедов. Помогать именно реально и старикам, и именно детям. Вот в движении Матери России есть проекты, вот сейчас, в данное время. Здоровое материнство, клуб родительства. Вот туда, вот то, что говорили здесь, мы тут школы открыли. Мы это будем передавать уже по городам, районам, школы для девочек, школы для мальчиков. Вот на эти мероприятия приглашаются и гинекологи, и женская консультация, и с роддома. Мы готовим девочек и мальчиков к будущей семейной жизни. Это же нужно. Не все готовы, все просто иногда регистрируются, и все, и через месяц-два уже расходятся. Чтобы не было этих разводов, чтобы сохранить семью. А главная цель наша – сохранить семью. Также сразу хорошая, крепкая семья не бывает. Но это все бывает через страдания. Надо, конечно, сразу все золотые горы тоже нигде у всех не бывают. Потихоньку мы своим терпением, своим воспитанием наших родителей приведем к семейной жизни наших детей, наших сыновей, наших дочерей, которые современные чересчур. Спасибо нашему Абдулатипову, который вернул нас к нашим традициям, заставил вернуться, заставил вспомнить. И сейчас я хотела бы сказать, вот сейчас прекрасные дороги, здравоохранение, школы, детские сады. За 4 года, я как доверенное лицо главы республики была Абдулатипова, я могу сказать, это все сделано за 4 года. Разве мало сделано? Спасибо нашему Абдулатипу. 100%, конечно, ни один руководитель не может сделать за такое время. А каждый на своем посту делает постепенно, и наша республика, наши города, наши районы становятся лучше. Не буду задерживать ваше внимание. О Хунзахе писали древние историки и путешественники, ученые и исследователи. О древности существования Хунзаха говорят и археологические раскопки. Хунзаху более 2400 лет. Здесь находится более 150 памятников районного значения, а также известная Араминская крепость, построенная еще в 1867 году. Жители окрестных аулов бережно хранят секреты народных промыслов и славятся на всю Россию своим мастерством, среди них знатные ювелиры, граверы, чеканщики и оружейники. И не говорит о нашем самом молодом главе района в республике, нашему Юсупу Саиду Камиловичу, тоже не могу, благодаря которому столько сделается в последнее время. Как я вчера на открытии дороги отметила, один из таких направлений является на самом деле эти дороги, которые отремонтировал вместе с нашей головой и наш земляк Кучбаров Загир Гаджиевич. И говорит об этом тоже не могу. Пару слов. Уже много сказано про Фазу Гамзатовну, но не говорит о Фазу Гамзатовне. Еще одно слово я не могу, что она являлась самой молодой поэтессой. И хочу прочитать слова Фазу Гамзатовны, посвященные женщине. Да, женщина похожа на вино, а где вино, там важно для мужчины знать чувство меры. Не ищи причины в вине, коль пьян, виновна не оно. Да, женщине, как в книге, мудрость есть. Понять способен смысл ее великий лишь грамотный. И не сидись на книгу, коль не уч, не сумел ее прочесть. Вот я хочу сегодня приветствовать, на самом деле, очень много у нас здесь руководителей общественных организаций, и всю работу, которую мы делаем совместно с государством. У нас сидел глава, внизу сидели его заместители, и здесь в здании тоже находятся женщины, которые занимают не только общественную и государственную работу. То есть всю работу, которую мы делаем и в семьях, и везде вместе. Без власти мы не можем, без нас власть не может. Руководство страны, имея широкую поддержку общественных структур, в силах справиться со всеми трудностями, которые сегодня испытывает Россия в связи с несправедливыми и необоснованными санкциями со стороны западных государств. Преодолев эти трудности, Россия окрепнет и станет еще сильнее. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. На самом деле эти слова нашего великого главы очень актуальны. Посмотрите, на самом деле, сколько общественных организаций. Но какая бы общественная работа ни была, работа не будет поставлена хорошо, если в семье у нас нет погоды. Если вы помните слова песни, которые поет наша Лариса Долина, «Главнее всего погода в доме, а все другое суета. Есть я и ты, а все, что кроме, легко уладить с помощью зонта».
В этих словах есть глубокий смысл. Если в семье хорошо, значит и вокруг тебя тоже будет хорошо. В этой семье воспитанные дети. В этой семье женщина не находится под домашним насилием. Эту семью можно поставить пример другим семьям. На примере этой семьи можно воспитывать другие семьи. Задача наша сегодняшняя, чтобы женщины уважали, чтобы женщина чувствовала себя не униженной, не оскорбленной. Я почему сегодня этот вопрос поднимаю? Помимо той работы, о которой здесь говорили наши уважаемые коллеги, у меня есть еще социальная гостиница, куда приходят женщины, которая попала там под домашнее насилие, у которых есть дети. И хорошо, что в исламе написано, что мужчина имеет право иметь 2, 3 и более женщин. Но там написано, если ты имеешь 2 и 3 женщин, надо их одинаково содержать. Но, к сожалению, я не против, если я против того, что написано в исламе, я не могу против. Но я против того, чтобы не каждой женщине относят одинаково наши мужчины. И при том остается униженной, оскорбленной та женщина, первая жена, которая выгоняет с детьми. И эти в основном мамаши унижены, оказываются у меня в социальной гостинице. И нам надо бороться с этим. Несмотря на все эти трудности, которые на наших плечах, мы стараемся найти пути примирения. Вот как сказали наши уважаемые гости и Патимат Курбановна из селения Кацетле. Но кроме этого, не только воспитание, а вот тогда, когда дети наши участвуют в каких-то мероприятиях, эти дети бывают именно из воспитанных семей. Я сегодня хочу открыть, пользуясь случаем, наш член общественной палаты Бика. В июне месяце ее девочки участвовали в галерее Зораба Цератели в Москве, показали прекрасные танцы. Они должны были сегодня приехать в связи с тем, что там солистки заболели, она сама приехала, чтобы вас тоже поздравить с сегодняшним мероприятием. И пользуясь случаем за то, чтобы ее девочки показывали культуру, традиции и наши национальные танцы на уровне российских мероприятий, я от общественной палаты и от главы нашего района хочу поблагодарить Махмуда Бика Гаджидадаевну и вручить вам благодарность за активную общественную деятельность.